В эфире телеканала БТБ выпуск новостей в студии Светлана Шевченко. Совместные украино-британские шаги для мирного урегулирования ситуации на Донбассе обсудили президент Украины Петр Порошенко и советник премьер-министра Великобритании по вопросам национальной безопасности сэр Ким Дарак. Стороны также говорили о выполнении договоренностей, достигнутых во время саммита НАТО в Ньюпорте между Киевом и Лондоном. Ким Дарак подчеркнул, что Великобритания настоятельно поддерживает санкции в отношении России, пока ее военные не покинут территорию Украины. Верховная Рада поддержала в первом чтении весь пакет антикоррупционных законов. 14 октября на своем последнем заседании седьмого созыва депутаты рассмотрят все пять документов в целом. В частности, сегодня парламент поддержал президентский законопроект о создании Национального антикоррупционного бюро. За проголосовали 278 народных депутатов. Документ предусматривает создание государственного следственного органа. В его ведении коррупционные правонарушения, которые совершили высшие должностные лица. Кроме того, парламент поддержал в первом чтении правительственной инициативы Насчет раскрытия информации о реальных собственниках всех украинских компаний. И еще одна новация высокопоставленных чиновников обяжут в электронном виде декларировать свои доходы и расходы, а также раскроют реестры недвижимости. Прозоры способ, онлайн способ. Прозрачно, в онлайн режиме, будем знать, кому принадлежит тот или иной дворец, кому принадлежит тот или иной домик, кому принадлежит тот или иной участок в 100 или 200 гектаров земли, как он его получил. История правовых сделок любого имущества будет в открытом доступе. Этим мы положим конец всем мошенническим схемам относительно завладения собственностью граждан и завладения собственностью юридических лиц. Юридических лиц. Президент Петр Порошенко надеется, что законопроект о Национальном антикоррупционном бюро в целом парламент примет 14 октября. Об этом сообщил представитель главы государства в Верховной Раде Руслан Князевич. Заработает закон не позднее, чем через три месяца после принятия. За это время проведут необходимые организационные процедуры и сформируют кадры. Предполагается, что в Нацбюро будет работать около 800 человек, 300 из них оперативные работники. В Украине появится антикоррупционный орган не только с исключительными полномочиями, но и с полнотой ответственности, подчеркнул Руслан Князевич. Кроме того, Верховная Рада изменила границы районов Луганской области, оккупированных террористами. За соответствующие два проекта отдали свои голоса 236 депутатов. Документы предусматривают изменение границы, и расширение территорий Новодарского, Славяно-Сербского, Перевальского и Попаснянского районов Луганской области. Такое решение было необходимо, объясняют депутаты, ведь в тех районных центрах, которые захвачены террористами, казначейство не может проводить соцвыплаты. Поэтому города подконтрольные украинской армии переподчинили под другие районные центры. Речь идет о некоторых населенных пунктах, которые идут вдоль линии антитеррористической операции. Эти земли пока переходят в подчинение районов, где есть районный совет и он работает, где есть казначейство. Журналиста телеканала Эспрессо ТВ Егора Воробьева, который с конца августа был в плену российских военных и террористов, в числе других пленных украинцев, обменяли на двух представителей так называемой ДНР. Об этом сообщил военный репортер, который присутствовал при обмене. Сейчас переговорная группа с освобожденными едет в Дебальцево. Напомню, 25 августа журналисты Егор Воробьев, Ростислав Шапочников, а также оператор Тарас Чкан попали в окружение возле Лавайска Донецкой области. На востоке Украины российские наемники продолжают атаковать украинских военных. Не прекращаются попытки штурма Донецкого аэропорта, сообщают в пресс-службе АТО. Обстреляны блокпосты бойцов, которые охраняют ТЭС в городе Счастье. Наибольшее количество нападений на наших военных было под Дебальцево и Старогнатовкой Донецкой области в районе города Счастье Луганской области. Боевики также атаковали жилые кварталы поселка Аль-Хаватка в Донецкой области города попасная, Луганская. Кроме того, террористы устанавливают фугасы на пути следования военной техники и гражданского транспорта. Вчера в 13.00 в Луганской области в районе населенного пункта Беловодск в контролируемом пограничном районе на одной из мин, установленных диверсионными группами боевиков, подорвался трактор МТЗ с прицепом, на котором водитель перевозил пшеницу для проведения пассивных работ. Поврежденный трактор и прицеп, пострадавших нет. Напомним, что это уже не первый случай в этом районе. Около месяца назад на мине, установленной боевиками, здесь подорвался украинский пограничный население. В этом районе, близко месяца тому, на мине, встановленный боевиками, тут подорвался украинский прикордонный наряд. В Донецке сохраняется напряженная обстановка. С утра жители Киевского и Куйбышевского районов сообщают о залпах. И вчера в результате обстрелов погибли четыре мирных жителя, десять ранены, сообщают в Горсовете. Террористы уничтожили два жилых дома в Киевском районе, а также обстреливали Петровский, Кировский районы города. Несмотря на напряженную обстановку, в Донецке велись работы на электросетях, восстановленное энергоснабжение северного водопроводного узла. С начала перемирия в зоне проведения операции на Донбассе погибли 64 украинских военнослужащих и еще 364 получили ранения. Только за последние сутки потери украинских военных составили 5 человек. Такие данные обнародовал главный военный прокурор Украины Анатолий Матиос, а также сообщил, что по вине террористов за время объявления режима прекращения огня на Донбассе погибли 33 мирных жителя. Более 40% жителей Донбасса считают, что эта территория должна остаться частью Украины при условии предоставления большей независимости от Киева. Такие данные получили в результате опроса населения фондом демократические инициативы имени Илька Кучерева. В то же время среди части населения Донецкой и Луганской областей все еще остается некоторое пророссийское настроение. Это объясняется постоянной пропагандой со стороны Федерации и отсутствием чувства патриотизма. Чувство патриотизма и какого-то национального достоинства у них не привито, не воспитано. Они живут в советской и постсоветской информационной системе, в мифологии. И то, что хорошего было при советской власти в плане воспитания, искоренили, выветрили, уничтожили социальной практикой. А что-то новое, национальное, традиционное и культурное ниоткуда не взялось. И в этом состоит феномен общественного мнения на Донбассе. В феномен думки на Донбассе. НАТО поможет Украине преодолеть коррупцию в оборонном секторе. Все благодаря участию в программе воспитания добропорядочности под эгидой Альянса. Страны получают практическую помощь, что способствует уменьшению риска коррупции в секторе безопасности и обороны. На основе информации, предоставленной страной-участницей программы, эксперты НАТО анализируют текущую ситуацию и разрабатывают практические мероприятия для увеличения уровня прозрачности в отчетности оборонных институтов. Программа фокусируется на двух основных компонентах. Один это повышение осведомленности, которая направлена на понимание коррупции с одной стороны, а с другой стороны на понимание того, как коррупция действует и влияет на сектор обороны и безопасности. Второй компонент образование и обучение, и это в основном то, что мы пытаемся сделать здесь сегодня. Идея состоит в том, чтобы помочь отдельным лицам и учреждениям развить возможности для предотвращения коррупции и в конечном итоге с ней бороться. Мы стоим перед Мы стоим перед очень серьезными и глубокими реформами оборонного сектора. И одной из основных проблем, с которыми сталкивается наша система национальной безопасности, все без исключения ее составляющие, есть коррупция. Это проблема недостатка в вопросах добропорядочности. Украина рассматривает возможность введения точечных санкций в отношении российских компаний, а не по категориям товаров, сообщил заместитель министра экономического развития торговли Роман Качур. Согласно закону о внешней экономической деятельности, Украина может вводить санкции в отношении отдельных компаний, тем самым полностью запрещая их экономическую деятельность на своей территории, либо переходя в режим индивидуального лицензирования, отметил Роман Качур и подчеркнул, что введение санкций должно быть достаточно эффективным и точечным, чтобы действительно достичь эффекта и не навредить своим же компаниям, которые действуют на рынке. Миллиард шестьсот восемьдесят миллионов долларов потратил Центробанк России за последние два дня на поддержание курса рубля. Об этом сообщает агентство Bloomberg. Тем не менее, курс доллара вчера преодолел психологически важную отметку в 40 рублей. В России стремительно растет спрос на доллары и евро, отмечают аналитики. Международные санкции отрезали российский бизнес от внешнего финансирования. Кроме того, в следующие три месяца российским компаниям придется вернуть кредиторам почти 55 миллиардов долларов. В таких условиях стремительно тают валютные резервы Федерации. На конец сентября они составляли 459 миллиардов долларов. Это на 11% меньше, чем год назад. О дальнейшем о развитии событий в следующих выпусках оставайтесь с нами. До встречи.